Всем привет, Ви на канале Sunic Play. Це рубрика від підписника. В лівому углу буде підписник. Він мені там сказав э, пройти в Shrek Neighbor 7 Rivn. Э, я в цю гру кстати, давно очень сильно не играл. Можна э, поиграть в неї и выполнить это задание. Надеюсь э, будет все очень все просто. Хотя тут просто изменены текстуры в принципе и все. Тож на цьому, я думаю, зможу це завдання виконати. Добре, побачимось через інтро. <му> Давайте розпочнемо. А <годи> так, Розпочнемо з першого рівня. Як і в прошлому разі. Ми в прошлому разі, кстати, вроді би то тут пройшли тільки один рівень і все. даже ми його вроді би і не пройшли повністю. Потому что ми дивилися там інші версії гри. Ну, оригінальна, а то это фанатская, якщо я тут не знаю, то Давайте быстрік. Потом шрек спускається. Да, ну да, он идт капец. Побушено с Так, все. Первый уровень мы уже прошли, другой. Тут треба кран, ну розкрутити трубы, короче. Гав прошлое, в оригинальной цей игры прохожу в е полностью, то что поэтому у меня не буду никакого труда Все, и В полностью прийти на цьому. Очень сильно легкое задание для меня. Так, он там опять идет. Уй куда? Я вообще не знал, что он туда пойдет, ладно. Пусть седай этот шрек туда. И обходим это здание и, и откручиваем тут, тут всю трубу. Как он меня заметил? Ладно. Да, ну, надо да, пройти у надо. Да. Так, уже третий уровень, у нас породите следующее задание. Вам нужно сломать компьютер соседа. Найдите блокнот с паролем и взломайте компьютер соседа. Понятно. это тоже будет очень все просто. Ага. Компьютер, кстати, и блокнот от пароля находится на втором этаже. Как я помню. Да, ось сюда Так, да, Кстати, ссылку на прошлую серию, Ну, не на прошлую серію, а як я знімав цю гру без завдань. Осьом зламали комп'ютер. Есть. і ми пройшли це з вами завдання. Так. Тепер нам нужно вкрасти гроші у бо тому що він украв з банка. Тут реально на обычному игре этой, ну, с то там все такие же самые задания, серьезно, тут просто текстуры поменяли и все. Ладно, я не знаю, зачем он, конечно, такое задание сделал, но ладно. Где он, а он на него не попался. А как он меня, кстати, не заметил, если я перед его носом, ну, ладно. уходим и следующий уровень кстати будет вроде бы то такой же самый только там золото требу будет украсть тут кстати ворот нету а я не помню еще в оригинале там были ворота или нет но вроде их не было я могу уже ошибаться но все тут ворот типа. ладно теперь мы вы не золото вкрасть так как понял да у нас за золото ложить. сейчас требу до него очень сильно быстро дистатись. Так, все, он зашел внутрь. Так, усе до золота, и до его в а потом стекаем озвиться, потому что не хочу, чтобы опять, чтобы нас шек, короче, это не Дом у него, кстати, очень сильно хороший, так. Это вроде бы это предпоследнее задание, но я могу ошибаться. Еще нет, я не помню, короче. Я эту игру так, конечно, долго... давно не снимал, что шо... реально. Я уже ничего не помню. Почти. Так, опять этот шек выходит. Сейчас мы его опять обманим. Задания тут, конечно, очень сильно все простые сразу. Так, плоскопцы не тут почему-то. А не на раздройство. Шек, кстати, внизу ходит. А, все, да нет, да. Все. Взяли плоскогубцы, теперь мы вы повиня... не. И ты. Разрезать, там, короче, цей, щиток. Провода там некоторые. Так, все, сейчас сухай он пройдет. Он, кстати, назад, я как понял, не смотрит. Давайте проверим, как раз, чего он назад смотрит или нет, типа. А, мы не успели проверить, ладно. Вот все, последнее задание. Вы узнали, что ваш сосед купил машину на украденные деньги. И ну даже, наверное, и повоенные мы с вами из жехты. Так, канистра, помню, находится вроде бы -то на втором этаже. А вот э, машина на первом находится. Так, сейчас быстренько это все сделаю. Тут швыдку. Ну все, до и и Так. Ага, а сюда его машина. Ну а все, он как раз, кстати, идет. Ой. Он меня заметил, давайте утекать от него. Сейчас нужно бежать дома, тогда он нас про нас забудет. Ой, он там бежал и видел. Он сейчас, наверное, сюда будет бежать. А, все, ему все равно. Фух, слава богу. Ну, мы, мы встыгли от него втекти, он да он идет как раз с той стороны. Я не знаю, только чего он про меня забыл, но... Ну да ладно. Так. Ждем, пока он туда придет. А он, он опять к машине идет, серьезно. Но ну, он а назад, ты как понял, не видит. Это а он просто, наверное, как-то через стенку меня побачил. Ага. Он, кстати, за машину вот так вот не видит. Я могу просто вот так вот встать, и он не будет видеть. Ага, все, мы и машину. Машина у него, кстати, какая-то это поломанная. Ну да ладно. Ага, все, он ушел. И мы пришли за вами с получилось. Да. Ладно, друзья. Вот такая вот у нас получился видео. На этом все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите какие-то комментарии, Давите на мои друзья, справа. Ссылка на Цю гру, як я її знімав без завдань. Я там її знімав без завдання і сам проходжував там. Ладно, і, і тож, на цьому все. Дивіться на мій дозліва та справа справа, і, і всім пока-пока. Побачимось.